В детском саду Нальмас аула Кашихабль прошел праздник осени, одно из самых ярких и красочных мероприятий. Ребята с нетерпением ждали этого праздника и старательно к нему готовились. Праздник осени – это море улыбок и веселья. Ведь хоть и говорят, что осень – унылая пора, но дети, как никто другой, способны радоваться золотистым опавшим листьям под ногами и дождику, под которым так интересно погулять под зонтиком. Детишки в этот день отгадывали загадки, играли в игры, танцевали, пели. Осенние песни, чтобы осень не обиделась, и осень к нам еще пришла. Ведь осень – это замечательное время года, очень красивое. Какие цвета осень нам показывает? Желтый, красный, желтый, зеленый, коричневый, оранжевый. Да, вот такие цвета нам осень показывает, мои хорошие. Итак, поздравляю вас с этим праздником, с этим замечательным праздником осени. А теперь давайте откроем наш утренник замечательной песенкой, которая называется «Встречаем осень». Давайте все встанем. Осень перемен, осень. Хорошо. Сеет, веет, крутит,
поговорочку знаем? Да. День прозевал урожай. Знаем почему. Правильно, день прозевал урожай. Солнышко золотой и березы.
орех свернул последний цветок. Хочешь рассказать стишок? Я! Котик осень по дорожке, драма чива в ужах ножки, лил дожди и нет рассвета, затерялась где-то лето. Ходит осень, родит осень, там песни слёна листья бросил, под ногами коврик новый, желто-розовый кленовый. Какой веселый дед твои цветы, под дождем осенним изменился ты. Вечер зой холодный, листья оборвал, по дорожке мокрым всех их распласал. Осень наступила, высохли цветы, и глядят уныло голые кусты. Вянет и желтеет травка на лугах, только зеленеет осень на полях. Я густили под окошком хёны и берёзки, уронили на дорожку листья, словно слезки. Снова дождь упал маленьким каплями по крыше. Птицы клином улетают, стало в парке тише. Стук дождя и ветра вовсе не боится. Кто сказал, что дубу страшно простудиться? Ведь дождь для поздней осени дуб стоит зеленый, значит дуб вносливый, значит закаленный. Березы косы расплели, руками клёны хлопали, ветра холодные пришли и топали, затопали. Поникли ивы у прута, осины задрожали. Дубы огромные, как будто ветши стали. Все приспелелось, съежилось, поникло, пожелтело. Лишь елочка прихожая к себе похорошела. Здравствуй, осень, здравствуй, осень, хорошо, что ты пришла. У тебя мы осень, после что подарок принесла. Частый дождик на дворе, на лугах желта трава, замолчал кузнечик, заготовил дрова на зиму. Листья клёнов пожелтели, огороды опустели, два колхуши разлились, птицы встали, собрались, говорит, говорит соседу, улетаем в эту среду, далеко на юг летим, замерзать тут не хотим. Ты воробушек зимой, береги скворечник мой. Что же, скворушка, лети, осторожен путь пути. От друзей не отставай, край родной не забывай. Буду рад, под скоро летом будешь ты моим соседом. Yeah.
Очень важно, что дети приняли активное участие, а родители поддерживали выступление детей громкими аплодисментами.